Всем привет! С вами я, Даша, и я сегодня буду снимать видео о моей коробке для моего личного дневника. Давайте начнем! Вот моя такая вот коробка. Просили, что я просто на столе снимаю, мне у меня бардак. Ну, у меня коробка выглядит вот таким образом. Давайте я покажу полностью. Ну, вот такая вот коробочка, не очень небольшая, но для меня хватает. А вот с такими какими-то там разными штуками такими давайте начнем давайте здесь у меня лежит мой конечно сам ЛД вот мой сам ЛД лежит Ну, вы помните обналезнь практически нету ну вот так нарисовала там красить вот потом здесь у нас там разные стихотворения такие там ну, бим-бом, открывается альбом, прошу листа не пачкать, чтобы не искать, если найдете, то их не хотя хозяйка, я читаю моя, прошу не трогать без меня, я попрошу вас об одном, не писать карандашом, карандаш стирается, и мысли забывается, писал не художник, писал не поэт, писал девчонка 10 лет. Ну, вот так вот выделял там разные тексты выделителя. Вот. Потом здесь, ну, давайте, здесь у меня резинка лежит, там бываю за калатую, потому что оно у меня уже побольше сшиваты и бывает я его ну, так вот делаю для резинка и он скается вот так вот Вот ну, так ношу пока вот так вот да вот потом у меня здесь вот такая вот это там где я могу сзади что-то вырезать вот. или и здесь лежат у меня такие штучки на которых я отправляю там наклейки вот, такие пленочки, так. и я добавляю наклейки. У меня здесь много пленочек лежит очень, ну короче вот здесь лежат пленочки все. Ну потом давайте начнем, подожди а, минуту. давайте начнем. Вот здесь. здесь у меня лежит альбом мой. И он у меня запечатан, чтобы не пачиваться, потому что там у меня не лежат разные вещи. Вот альбом такой, там да наклейка, этот альбом. Здесь мои все наклейки. Ну, это не все. У меня еще вот таких два альбома лежат. У меня еще таких есть альбомы, только другие. И да, я, может быть, вам сейчас покажу даже. Если найду альбом, я вот покажу. А, да. Ну, вот такие вот мини-альбомчики. У меня вот такие вот альбомы есть еще. Ну, смотрите, сейчас вам покажу. Вот. Там вот такие вот мини-наклейки наклеили. Там сзади вот есть здесь. Там вот Микки Маусы разные, кладыши лежат разные. Я с него переклеила все, потому что я не хотела, чтобы у меня здесь все было. И я его приклеила в тот Да еще а это выпадает, не знаю почему. Вот это выпадает с этого. С этой штучки, не знаю почему, но выпадает почему-то. Наверное, тут у нас скотч приклею, но Не знаю, попробую пока здесь приклеить. Может быть здесь будет держаться. И вот так вот. Вот такой вот э, альбомчик. С монстриком я не молодца написано. На вот. Такой вот альбом потом в коробочке. Ну, за альбомом здесь вот много всего лежит, как бы, чтобы вам бы, было бы так видно. Как-то вот так вот можно повернуть. Вот там много всего лежит. ну давайте начнем. Это вот такой вот клей. Обычно там этот. Потом клей карандаш лежит. Я не более всего использую текстовый делитель. Он у меня один, так что мне много их не надо. Он желтый уже три месяца держит. Очень хороший текстовый делитель, могу сказать. Мне очень нравится. Я потом надо Ладно, как там. Потому что я здесь уже все повытаскивала. Потом скотч лежит. Тоже хороший скотч от фирмы Economics. Прозрачный. Потом ножницы лежат. И потом Потом показать, такой ручки лежат мои, Салфетки лежат, и вот, да, и потом у меня лежат разные. Я сейчас покажу, что разные, разные там стикеры, вот, вот это вот новый мне появился, вот это вот, и вот еще стикеры. Да. и еще стикер, с ним. Там лежит пакетик там с разными чеками, распечаткой. Там одна распечатка у меня лежит, не знаю, что я сюда присунула. Ну, там там разные билетики, там печать здесь есть и э, копеечки. Линейка на 29 сантиметров. Ну, там потом лежат вот сошитов несколько, чтобы повырезать там вот такой вот. Это со второго класса у меня там что-то таблицу. Там. Это потом вот такой вот. Тут уже со второго здесь, чтобы вырезать, вот, там, например, бабочку, там, улитку. Это чернавка, не такая, чтобы вырезать барни, такое что-то. Есть такое, повырезаю, может быть. И последнее, то, что у меня здесь лежит, это моя коробка. Вот такая коробка у лежит. Вот такая вот. Здесь у меня лежат разные Ну, давайте покажу. Линейки разные. Вот внутри таких линейки. Две на 15, две на 20. И вот такая треугольник. Там ножницы еще одни лежат. Там на карандаш скубидушка. Сейчас давайте покажу, как она смотрится на карандаше. Очень хорошо смотрится на карандашевскую бедушку. Мне очень нравится. И там ручка. Там невидимка. Там разные... Да, ну, такая вот еще ручка, то, что стирает. Разные, ну, обычные такие ручки тоже. цветные карандаши. Вот ну, карандаши. покажу. Да. Вот. Это почти все то, что лежит. Ну, давайте вот так вот. Там у меня еще бумага лежит, несколько бумаги. Ну, и так-то вроде бы все. Но если вам понравилось это видео, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал, пишите что-то в комментариях. И всем пока, не забывайте, я вас люблю.